Вот, уважаемые жители поселка Масауллах, вы ознакомились с работой администрации муниципального района Хангаласской УЛУС по итогам 2020 года. Ага. Ну, я как вижу, да, сейчас подключились уже 83 человека на данном отчете. Я хотел бы представить еще присутствующих со стороны администрации муниципального района Хангаласской УЛУС. Это председатель районного совета Антонов Анатолий Петрович присутствует, также первый заместитель главы Варламов Андрей Анатольевич и заместитель главы по социальным вопросам присутствует Голуков Владислав Алексеевич. Но, к сожалению, вот в связи с этой ситуацией мы проводим в онлайн-режиме, и вы можете задавать вопросы, включив микрофоны. Также еще вот у нас есть здесь чат, где вы можете уже в письменном виде также свои вопросы, свои предложения озвучить. Но по итогам 2019 года, когда у вас отчитывал глава Алексеев Гаврил Юрьевич, там в протокол вошли два вопроса от поселка Масауллах. Давайте я это озвучу. Какие работы сейчас на сегодняшний день ведутся? Первый вопрос. Провести ремонт Масауллахского филиала Центральной районной больницы, обеспечение питания в полном объеме, не допускать дальнейшего сокращения персонала. На сегодняшний день составлена смета на комплексный капитальный ремонт основного корпуса, составление акта, направление заявки и обоснование в Министерство здравоохранения Республики Саха-Якутия. В 2021 году на ремонт будут выделены средства по национальному проекту здравоохранения. Составлена смета на комплексный капитальный ремонт основного корпуса на 86 миллионов рублей. Идет доработка кровли фасада стоимостью проекта 300 тысяч рублей. Но в этом году на капитальный ремонт по указу главы Республики Саха-Якутия именно больницы поселка Масауллах всего предусмотрено 15 миллионов 388 тысяч рублей. На 2022 год предусмотрено 20 миллионов рублей, и на 2023 год предусмотрено 15 миллионов рублей. Всего у нас получается тогда ремонт капитальный предусмотрено у нас 50 миллионов 388 тысяч рублей. Второй вопрос. Добиться строительства детской площадки на территории Масауллахского центра помощи детей-сирот, оставшихся без попечения родителей. Этот вопрос не исполнен в связи с переходом с муниципальной собственности в республиканскую собственность. В 2020 году детский дом был передан под Министерство труда и социальной защиты. Поэтому сейчас мы не имеем полномочий предусматривать какие-нибудь финансовые средства на строительство детской площадки или на те или иные работы именно центры помощи детей-сирот, оставшихся без родителей. А так, в целом, по поселку Масауллах от района были предусмотрены средства 690 тысяч рублей на регулирование численности безнадзорных животных, а также с республиканского бюджета Республики Саха-Якутия. Ну, коротко у меня так. Давайте сейчас перейдем к вопросам и предложениям. Сардана Николаевна. Олег Валерьевич, ну вот по вопросу, который вы сейчас озвучили, по детскому дому, да? Татьяна Кравченко, председатель профсоюза детского дома, не может войти, что-то ее код доступа пишет неверный. Она хотела задать вопрос, попросила, вот сейчас скинула, да? Именно вот помощь, чтобы вы оказали помощь, ходатайство вот по строительству этой площадки для детей-сирот. И здесь они пишут в своем письме,
В этом году, в период изоляции, наши дети провели все лето не в летнем лагере, который у них изъяли в этом году, а на закрытой территории центра. В их распоряжении была только засыпана щебнем с крыши площадка. И в данной ситуации уже идет вопрос о профилактике детского травматизма. Все лето дети были вынуждены играть на камнях, а не на травке летнего лагеря. И если администрация Улуса было решено лишить наших воспитанников места загородного летнего отдыха, то должно быть создано альтернативное место для отдыха в теплое время года. Ведь отправить детей на вселетние каникулы в летние лагеря или санатории у нас возможности нет. Мы обращаемся к вам за помощью в решении этого вопроса. Чужих детей не бывает. Всё, спасибо, Сардана Николаевна. Сардана Николаевна, я как раз таки записан завтра в 10 часов к министру труда Волковой с Еленой Александровной должны встретиться, и этот вопрос я ей озвучу. Ага, хорошо. Угу. Коллеги, всем добрый день. Раз завтра у министра будет, и можно добавить вам вопрос по социальным стипендиям нашим детям, малоимущих семей. Это большой вопрос. Маленько закон мне помогли поизучать, и на Болкина Ирина Викторовна у меня была. Я не знаю, почему там такой казус получается, поэтому это очень такой вопрос. Я сам собираюсь к ней звонить или заехать. Если там завтра будет, почему этот вопрос так хромает? Все, спасибо, Алиш Забитаглы, я записал себе, завтра этот вопрос тоже мы обсудим с министром. Да, и есть просьба, раз я микрофон включил, я сегодня ездил, у нас уже зима, большие морозы ходят, в этом году контракт у нас подписан на сторону Алдана около, ну, грубо говоря, 90 тысяч тонн цемента, около 40 тысяч тонн будем ждать дорогой, половиной машинами. Но я сейчас проехал специально, смотрел, Миненко говорит, что я дорогу нормально сделал, дорога, в принципе, есть, но почему-то 20 тонн стоит. 20 тонн возили до чайной ложкой, где никто не поедет, везде 40 тонн ставить. Он говорит, я жду муниципалитета, они меня заказчики, как они скажут, я могу даже 70 тонн поставить, потому что ледовая обстановка позволяет ехать большим машинам. Пожалуйста, если можете, ваши зам или кто ему звонит, это все равно даже улусные машины, но 20 тонн мало. Уже мы знаем. Я понял, Алиш Забитаглы. Давайте мы комиссии этот вопрос посмотрим вместе с ГИМСом, да, и там уже решим. Это зависит от толщины льда. Я думаю, что в это время, ну, в скором времени этот вопрос уже решим. Я тоже так думаю, потому что это по просьбам директора или головы не решается. Тут есть расчеты, там порядки, и поэтому хотелось бы там было нормально. И третий вопрос, меня депутат звонил, наш Яковлев, да, Юрий Дмитриевич, завтра хотят ВКС сделать с утра, я согласился по поводу закрытия или не закрытия нашего социального объекта. Есть такой вопрос, да? Есть. Как раз таки и с министром встречаюсь по этому вопросу, Алиш Забитаглы. Только по этому вопросу, да? Тогда мы тут что, ВКС с ним, пока вы едете, тогда нечего время тратить, наверное, надо ждать решений. Как. Я не слышал, что там происходит, поэтому не могу комментировать. Нет, просто там объединяют с управлением соцзащиты, этот РКЦЦО, и там намечается сокращение. Поскольку отчет перед поселком Махсагулок, да, Олег Валерьевич, ну, никому не секрет, мы Якутцемент в этом году не хотим уже, отмечать будем 50-летие. Спасибо вам за поддержку заранее, вы уже сами даже звоните, как мы ее будем проводить, где. Для всех так типа объявляем, программа в принципе сделана, кого награждать, кого благодарить, кого отмечать, ветеранов, молодых там, да, и поэтому мы летом хотим отмечать День строителей со всем поселком вместе, как обычно, и 15 сентября официально отмечать с приглашением наших главностляков, наших министров, главы республики, если ну, такого будет, да, парламент республики. Поэтому с вами в будущем согласуем, просто своим жителям, нашим коллегам, депутатам хочу сказать, что хотим делать очень современный на территории нашего завода, в нашем здании, современный музей нашего завода. Она будет для детей, можно классами переходить, посмотреть в живом виде, там
делает макет такой живой, как зраем, так обжигаем, как дробим, как тарируем, как грузим, чтобы по заводу много не ходить, а прямо на доске, на столе 2×4 все это видеть, как музей России моей истории, да, много чего можно посмотреть. Поселок хотим делать сквер цементников совместно с Легом, ну, муниципалитетом нашим. Мы 2 миллиона предусмотрели деньги, надо будет больше. Поэтому вот информирую вас, что отдельно будем, вот и пандемия нас вот так поставить, через телевизор работаем, да, надо как-то нашим поселкам, активам, депутатами вас пригласить один раз, чтобы Якутцемент не маленькая такая фирма, мы хотели бы, я участвовал в многих юбилеях газовиков, энергетиков, речников, ну, мы разные варианты думали, но мы лучше будем у себя дома отмечать, не Якутске, не в ваших клубах, у себя района, районные предприятия, хотя республиканское предприятие, да, поэтому вас информирую, что в этом году есть такое большое мероприятие, и хотим у Лусы разных наследках делать в честь нашего юбилея добрые дела. Они уже намечены, вы об этом некоторые знаете. Мы их будем посвящать 50-летию завода. Кому помогаем, или Титары, или это будет Улаханан, или это будет Кердем, или это Качкацы, или Сити, Ктулджуре. Поэтому акционерами согласовано. Так что вас всех просто информирую. И, естественно, Спасибо большое, Ализа Битаговна. да, Спасибо большое. Вы и так нашему району всегда ежегодно помогаете, и я хотел бы в пользу случая поблагодарить вас. Также и совместно мы вместе, я думаю, что плодотворно во благо развития не только поселка Махсоллах, и всего района также будем работать. Спасибо большое, Елизавета. Спасибо. Просто информация. Спасибо за отчет. Отчет хороший, но можно добавить что-то туда, ну, нормально. Видеоролик хороший. Спасибо. Так, еще вопросы, может быть? Так, Олег Можно Валерьевич. задать? Ага. Ой, что-то. Да. Добрый день всем, Олег Валерьевич. Я сегодня уже второй раз слушаю ваш отчет. Отчет, конечно, объективный, но по промышленности я согласна с Челиковым, что по промышленности тоже, конечно, надо отражать. Вот. Но у меня к вам таких два вопроса. Первый вопрос. Значит, Максоголовская средняя школа, построенная в 70-м году, на 480 мест на сегодня для 770 учащихся, обучающихся, это, конечно, мало. И начальные классы у нас учатся в здании, ну, бывший теремок наш там. Это здание, конечно, аварийное, там латается и так далее. И остро стоит вопрос значит, по пристройке, типового блока пристройки к существующей Максоголовской школе. Вся инфраструктура есть. И не так уж это дорого обойдется. Так как всегда решаются вопросы по строительству новых зданий, школ в других поселках, наш Максоголов все время как-то обходится, хотя мы этот вопрос поднимаем уже не первый год. Поэтому, Олег Валерьевич, учитывая, что вы у нас новый глава в Улусе, мы ставим перед вами этот вопрос. Так как нужен и спортзал, и столовая для детей, и, естественно, современные компьютерные классы. Это первый вопрос. Второй вопрос. На сегодня в школе 770 учащихся, как я сказала уже, но у нас нет медицинского работника. С этим вопросом мы не раз обращались к главному врачу в нашем районе, даже делала депутатский запрос. Я 8 октября написала, через 1,5 месяца еле добилась отписки. Но вопрос так и не решен. Поэтому по оказанию медицинской помощи, по организации своевременных медицинских прививок, значит, контроль за всем вот этими, ну, гигиеническими мерами в связи с коронавирусной обстановкой, конечно, должен в какой-то мере и медик же выполнять. Вот этот вопрос у нас очень провис. Я думаю, если вопрос по школе, это вопрос не завтрашнего дня, а уж вопрос медицинского работника, фельдшера, это на местах можно решить, и, видимо, без вас мы это не решим. Спасибо. Спасибо за вопрос, Евдокия Амбусовна. Так, вопрос по строительству пристроя
поселковой Махсалаловской средней школы, да, с этим вопросом я знаком, и также с директором школы мы встречались, и у них как бы уже готовый эскизный проект, вариант уже есть. Но я думаю, что в этом году мы, к сожалению, из-за нехватки средств на разработку проектно-сметной документации финансовые средства не заложили. Но мы отрабатываем этот вопрос и с Министерством строительства, и с Министерством образования. И сейчас предварительно список строящихся объектов, именно вот поселок Махсагаллах, пристрой, сейчас на 26-й год стоит. Но мы, если на будущий год разработаем проектно-сметную документацию и заявимся еще раз повторно, тогда я думаю, что или к 24-му, или к 25-му году мы этот вопрос можем решить. Да, я по второму вопросу совершенно с вами согласен. Да, я здесь сейчас не могу ответить на этот вопрос, и я записал себе и этим вопросом мы здесь займемся и с управлением образования, и с главным врачом Центральной районной больницы, и ответ вам дадим, Евдокия Мусовна. Спасибо. Да не за что. Угу. Так, еще вопросы? Олег Валерьевич, у меня вопрос есть такой. Значит, наше население интересует открыть разрешение тренировок, спортивных тренировок в наших спортзалах. Потому что спортсмены все сидят дома, никто не тренируется, у нас спортзалы все закрытые. Все, спасибо. Да, этот вопрос всех волнует. Пожалуйста, на этот вопрос ответит Голоков Владислав Алексеевич, заместитель главы по социальным вопросам. Владислав Алексеевич, на связи? Уважаемый Олег Валерьевич, уважаемый Алиш Забитоглы Анатолий Петрович, значит, уважаемые жители поселка Махсагалох. Значит, на данный момент у нас спортивные занятия разрешаются для, значит, детей, которые по программам доп. Образования занимаются. Это первое. Значит, второе. Те, которые, значит, именно по спецпрограммам занимаются специально есть такая сборная, официальная сборная Ханалас. Если вот эти спортсмены официально в сборную входят, есть список сборной, ее спокойно можно уточнить, в рабочем порядке и разобраться. Также по утрам разрешается заниматься с 8 до 10. Это скандинавской ходьбой и оздоровительным бегом. Для остальных всех категорий занятия запрещены. Значит, дополнительно хочу сказать, что у нас также разрешены занятия для, значит, тренажерных залов и фитнес-клубов, но они должны определенные требования соблюдать. Это и социальное дистанцирование, это и наличие специальных обеззараживателей, рециркуляторов воздуха, это также определенные санитарно-гигиенические требования. Значит, у вас по Махсагалоху могу конкретно сказать, на данный момент у вас эпидемиологическая ситуация неблагополучная. Значит, за истекшую неделю из 19, которые были по Улусу, 12 – это Махсагалох. Вот, ответил на ваш вопрос, да? Спасибо, Владислав Спасибо Алексеевич. большое. Ага. Угу. Так, еще вопросы будут? Может, предложение? Добрый день. Когда в поселке Махсагаллах около Соколиная, дом 4, доведут до ума недостроенный дом, а также недостроенную школу? Так, Надежда спрашивает по чату. Когда в поселке Махсагаллах около Соколиная, дом 4, доведут до ума недостроенный дом, а также недостроенную школу? Сардай Николаевна, это чьей ведомости дом? Соколиная 4, около Соколиной 4 дом, это частный. Жданова Людмила, это ее недостроенный дом.
с гаражом вместе. В том году работу с административной комиссией мы проводили в том, чтобы она огородила. Обещала в этом году сделать ограждение вокруг этого недостроя своего. Но по недостроенной школе сейчас только прошло оформление, мы землю оформили, здание оформили. В этом году тоже будет ограждение с забором. Это в вашей собственности, да, тогда все? Школа, да, типа недостроенная школа, да. Угу. А вот это около 4-й дом, это частной собственности Жданова Людмилы. Ну, предписание уже выдали ей. В том году, да, мы с ней отрабатывали это. Угу. Ага. Ну, возьмите на контроль, Сардана Николаевна, этот вопрос. Хорошо. Угу. Угу. Подождите, здесь вопрос еще. Пожалуйста. Олег Валерьевич, добрый день всем присутствующим. У меня вот вопрос, пользуясь случаем присутствия вас. Надо как-то по району, я думаю, что это проблема всего района, не только поселка Максоголовка по собакам. Собаки у нас сейчас как бы чипированные, но они бродят спокойно. И стаями бегают, они же пугают всех и кусают. Ну что в этом плане делать? У нас вот рядом с магазином «Крыльцо» у меня Сбербанк, туда невозможно зайти, они все туда заходят, лежат там, спят, потому что там обогреватель греет хорошо. И они там все собираются, люди не могут даже к Сбербанку подойти, потому что невозможно. А люди даже есть такие жалостные, приносят туда и высыпают кушать им. Ну, и такой там вообще хаос вот в такой период. Может, надо как-то нам найти какие-то меры, вот мало ли что они чипированные, ну, как-то надо узаконить, что-то с ними делать. Не знаем. Вот у меня вот такой больной вопрос вот и от жителей, от себя лично, потому что я иду вечером поздно домой, и собаки стаями, невозможно даже идти. Все, спасибо Нет. большое за вопрос, Екатерина Яковлевна. Да, этот вопрос не только в поселке Масолова озвучивает, и во всех муниципальных образованиях, но, к сожалению, у нас действует федеральный закон, который мы никак не можем усыпить или какие-то в отношении именно безнадзорных собак у нас только по требованию закона мы можем их вылавливать, чипировать и стерилизовать и отпускать обратно. Но на этот вопрос, Андрей Анатольевич, пожалуйста, еще раз, что можете добавить, Андрей Анатольевич? Добрый день, уважаемые жители поселка Масаллах, Арий Завидович, Екатерина Яковлевна. Вы правильный вопрос ставите. Но вот, как сказал Олег Валерьевич, да, у нас и по России, но и по республике, и у нас и Покровске, Максоголовке эта проблема есть. То, что вы заметили, что у нас чипирование идет, это работа администрации поселка Максоголовка. Мы получили от республики финансирование этой работы, и, соответственно, администрация очень хорошо отработала. По приюту, который вот в законе указано, у нас и в республике такая большая проблема, что в Якутске не можем приют построить. Ну и, соответственно, дополнительно эти работы еще будут продолжаться. В этом году тоже республика выделила средства, но не на строительство приюта. Поэтому пока с нашими собаками так и будем жить. Но это, я думаю, что здесь и жители поселения, они должны знать, чтобы свои собаки они у себя дома держали. Это всем понятно. Ну, пока такой ответ я вам могу дать. Так, спасибо, Андрей Анатольевич. Но все равно, Екатерина Яковлевна, с безнадзорными собаками мы будем работу проводить, и деньги на отлов и на стерилизацию предусмотренные есть в этом году. И я думаю, что по этому вопросу в этом году также и администрация поселка Максоголовка, и города Покровска совместно с администрацией района будут проведены. Так, еще вопросы. У нас подключились 99 человек. Все, тогда завершаем, да? Сардана Николаевна. Ну, давайте, раз у населения больше вопросов нет,
Уважаемый Олег Валерьевич, спасибо вам за уделенное внимание, за хороший отчет такой, полностью такой раскрытый. Пожелать вам удачи, здоровья, ну, всего-всего хорошего. И отчет принимается. Всем Я вам принимаю. также спасибо. Ага. Всем вам также спасибо, уважаемые жители поселка Махсалуллах, Алиш Дабитаглы, Сардана Николаевна, за активное участие в отчете главы. Я думаю, еще с рабочей поездкой несколько раз поеду в ваш поселок, также встречусь с активом наследия, с депутатами, также с руководителями предприятиями. И вы тогда уже можете, очно можете уже там озвучить свои наболевшие проблемные вопросы и предложения. Я рад буду услышать. Спасибо. Всем желаю крепкого здоровья. До скорой встречи. До свидания.